они по-разному проявляются, так сказать. Vaishnava. Мгм. Et ils se manifestent de différentes façons. Потому что буквально мы можем воспринимать вайшнав, это если мы его видим, слышим, мы слушаем Харикатху. Parce que littéralement, on peut percevoir le Vaishnava en le voyant, en l'écoutant, en écoutant sa Harikatha, А также принимаем какие-то наставления и следуем им. en acceptant des instructions et en les suivant. Но также вайшнавы, они существуют в их книгах. Mais les Vaishnavas existent également à travers leurs livres. Точнее, они нам дают наставления в этих книгах. Ou plutôt, ils nous donnent des instructions à l'intérieur. И нам не нужно думать, что эти книги, они не для нас. Et nous ne devons pas penser que ces livres ne sont pas faits pour nous. Точнее, как мы думаем, ну эти книги, вот они вот написаны, они для всех. Ou plutôt de penser que ces livres ont été écrits et qu'ils sont faits pour tout le monde. Но, как мы знаем по опыту, каждый читает книгу, одну и ту же книгу, но для себя он выносит что-то другое, нежели другой человек, что-то иное, нежели другой человек. Mais comme on le sait d'après l'expérience, plusieurs personnes peuvent lire un même livre, mais en tireront des choses différentes. И, естественно, мы слышали о том, что каждый раз, когда читаешь еще и еще на разных этапах жизни, она проявляется книга по-разному. Et nous avons également entendu qu'en lisant un même livre à différents stades, différentes étapes de la vie, ce livre se manifeste différemment. Я слышала очень интересную мысль о том, что мы должны, когда мы читаем книгу какого-то вайшнава, Et j'ai entendu une pensée très intéressante disant que lorsque nous lisons un livre d'un Vaishnava, мы должны думать, что это было написано именно для нас. nous devons penser qu'il a été écrit précisément pour nous. Допустим, мы возьмем книги Бхактивинода Такура, мы будем читать эту книгу, и мы будем думать, так это вот он прям для меня взял и написал. И тогда мы будем более внимательно вчитываться, прислушиваться, исследовать его наставления. Par exemple, prenons les livres de Bhaktivinoda Thakur, nous devons penser qu'il a écrit ça particulièrement pour moi. Et что в данном случае будет? Мы будем более внимательно вчитываться, прислушиваться, исследовать его наставления. Et dans ce cas, nous lirons plus attentivement et nous irons plus profondément dans la lecture de ces instructions. И таким образом мы сможем иметь отношения с ним. Et alors nous pourrons établir une relation avec lui. Потому что как мы можем не иметь отношения с кем-то, кто написал для нас книгу, и мы ее еще и читаем каждый день, и еще и исследуем его наставления? Comment est-ce possible de ne pas avoir une relation avec quelqu'un qui a écrit un livre qui a écrit un livre pour nous et qu'en plus nous la lisons chaque jour et nous suivons ses instructions. А у Бхактивинода Такура как раз у него есть отношения с Радхой и Кришной и со всеми жителями Вриндавана. Et Bhaktivinoda Thakur, quant à lui, il a une relation avec Radha et Krishna et les habitants de Vrindavan. И чисто логически понимая, что если у нас есть отношения с Бхактивинодом Такуром, а у него есть отношения со всеми жителями Враджа, то рано или поздно у нас будут отношения с жителями Враджа. Et on peut comprendre que si on développe une relation avec Bhaktivinoda Thakur, qui lui est relié, enfin il a une relation avec tous les habitants de Vraj, un jour nous pourrons avoir une relation avec les habitants de Vraj. Но это не так просто следовать наставлениям вайшнавов. Mais suivre les instructions des Vaishnavas n'est pas si facile. Потому что у каждого свои обстоятельства в жизни. Car chacun a des conditions, des circonstances de vie différentes. И трактовать на одно наставление можно по-разному. Et on peut interpréter une instruction de différentes manières. Поэтому в любом случае нам нужно следовать тому, что говорит наше сердце.
Et dans tous les cas, il nous faut suivre ce que nous indique notre cœur. Чтобы Вайшнав был удовлетворен, нам нужно служить ему. Pour qu'un Vaishnava soit satisfait, nous devons le servir. И не думать о себе, Nous ne, думать devons, только о нем. nous ne devons pas penser à nous, mais seulement à lui. И нам кажется, что, ну, это как-то нету там свободы такой, если мы думаем только о ком-то и не думаем о себе. Где же свобода? Как же мы можем себя чувствовать хорошо? Mais on peut penser, et où est la liberté dans tout ça? Comment est-ce que je peux penser uniquement à lui et comment, sans même penser à moi, je peux être libre? Но Господь Чайтанья, он наставлял Санатану Госвами, и он сказал, что Джива Сварупахой Кришна Нитьядас. Le Seigneur Chaitanya a instruit Sanatana Goswami par, par l'affirmation, le verset suivant, Jivela Svarupahoy Krishna Nityadas. Природа Дживы заключается в том, что мы слуги Кришны, вечные слуги Кришны. C'est-à-dire que la nature véritable de l'âme, c'est d'être une servante de Krishna. А Кришна, он живет в сердце вайшнавов. Et Krishna, lui, réside dans le cœur des Vaishnavas. И если мы служим вайшнавам, таким образом мы служим Кришне, и мы полностью счастливы, нам не нужно ничего больше. Et si nous servons les Vaishnavas, nous servirons par la même Krishna. Et nous serons heureux et nous n'aurons plus besoin de quoi que ce soit. Мы можем видеть, как люди счастливы, когда они помогают другим людям. On peut remarquer ou voir que les gens sont heureux lorsqu'ils aident d'autres personnes. Иногда я видела на вайшнавских фестивалях, когда люди, которые в принципе знакомы, как мы называем так, друзья преданные, они тоже помогают в севе. J'ai pu voir lors de festivals que lors de festivals Vaishnav que certains amis dévots entre guillemets aidaient aussi pour le service. То есть эти люди, как бы, они не особо следуют правилам, но это им нравится, и они хотят следовать, но они просто вот остаются в своей жизни, но иногда приходят и интересуются физическими знаниями и так далее. C'est-à-dire que ce sont des personnes qui ne suivent pas forcément ne suivent pas strictement ou forcément toutes les règles mais enfin Они хотят следовать, но они остаются в своей жизни, они как бы вот просто им нравится компания. C'est-à-dire plutôt ils désirent en fait suivre ces principes, mais néanmoins ils ont encore leur propre vie, mais ils viennent pour aider, notamment lors des festivals. Эти люди, когда они служат и помогают в преданном служении, я не знаю, там нарезать овощи, что-то мыть посуду, мыть полы, куда-то чего-то относить, они чувствуют счастье. Lorsque ces personnes aident par exemple en lavant la vaisselle, en coupant des légumes, en faisant d'autres services, elles ressentent laver la vaisselle, nettoyer le sol, transporter quelque chose. Elles ressentent du bonheur. И можно видеть их удивленные лица, они говорят, я вот не понимаю почему, но я очень счастлив. Et on peut voir leur visage étonné et ils disent je ne sais pas, je ne comprends pas pourquoi, mais je suis heureux. И это является доказательством. Мы чувствуем себя счастливыми в служении. Et c'est justement la preuve que nous nous sentons heureux dans le Все, кто service. говорят, что где там свобода, если ты думаешь только о другом человеке, они могут просто попробовать и понять, что да, там есть свобода, там есть счастье. Et pour ceux qui disent
trouver la liberté dans le fait de juste penser à l'autre. Ils n'ont qu'à essayer de faire cela et ils ressentiront le bonheur. И таким образом только Вайшнав, он может дать нам бхакти. Et ainsi, seul un Vaishnav peut nous donner la bhakti. Потому что бхакти не приходит сама. Car la bhakti ne vient pas toute seule. Если мы будем просто сидеть сами, без никакого общения, она не придет. Si nous restons juste assis et tout seuls, elle ne viendra pas d'elle-même. Но если однажды Вайшнав через книги, через его наставления, через что-либо, он даст нам бхакти, мы не сможем оставить это чувство. Mais si un jour un Vaishnav, à travers ses livres, через книги, что еще? Через книги, через наставления или через что-либо, À travers ses livres, ses instructions ou encore quoi que ce soit d'autre, nous donne la bhakti, nous ne pourrons pas délaisser ces sentiments. и таким образом мы будем хотеть служить, несмотря ни на что. Et nous aurons envie de servir quoi qu'il arrive. Потому что мы не сможем вернуться назад в нашу жизнь. Parce que nous ne pourrons pas retourner en arrière dans notre vie. Но мы еще не достигли Кришны, мы еще не видим, что происходит. Mais nous n'avons pas encore atteint Krishna et nous ne voyons pas ce qui se passe. И поэтому нам очень важно слушать Харикатху, давать Харикатху. C'est pourquoi il nous est très important d'écouter la Harikatha et de parler sur la Harikatha, Служить Вайшнавам, служить божествам, de servir les Vaishnavas et les déités, иметь отношения с Кришной, какие-никакие. et d'avoir une relation avec Krishna, quelle qu'elle soit. Поэтому даже несмотря на какие-то ложное эго внутри нас, Et malgré le faux ego à l'intérieur de nous, мы заставляем себя иногда делать какое-то служение. nous nous forçons parfois à réaliser de certains services. И это очищает нас. Et cela nous purifie. И особенно то, что мы можем видеть, в основном нас очищает мойка посуды. Et on peut voir que particulièrement ce qui nous purifie, c'est le lavage de la vaisselle. Но это больше как шутка, потому что вайшнавы в основном придают такой пример, что когда ты моешь посуду, ты очищаешь свое сердце. C'est une plaisanterie, mais les Vaishnavas donnent souvent cet exemple. Qu'en lavant la vaisselle, on lave, on nettoie son cœur. У меня был один раз такой случай, когда вот уже начиналась лекция на фестивале Гурудева, и мне нужно было домыть посуду, домыть огромную такую вот кастрюлю. Et j'ai eu c'est arrivé dans ma vie que lors d'un festival de Gurudev, la conférence était sur le point de commencer, mais il me fallait encore laver une très grosse casserole. И я уже слышу Мангалачарану, то есть начало лекции, как бы вот вступление, и я думаю, ну я сейчас быстренько домою эту кастрюлю, и потом я обнаруживаю дно. Et donc j'entendais l'invocation, enfin le Mangalacharana, l'invocation de bon augure. Et donc je me disais, je vais finir de laver cette casserole, mais c'est là que j'ai pu voir le fond de cette casserole. И, по-моему, это был рис на дне, и как бы все дно было абсолютно черное, в слое где-то, наверное, 5 миллиметров, прям черный вот такой вот подгоревшего риса. Et donc il m'a semblé que c'était du riz, mais en tout cas c'était très, très fortement grillé. Il y avait une couche de presque 5 mm collée au fond de la casserole. И рядом стояла Ананга À côté de moi se tenait Ananga Manjari, одна преданная из Одессы.
une dévote d'Odessa. И у нее была такая же примерно ситуация, но только получше, потому что она делала быстрее, делала раньше, чем я. Мгм. Она пришла, она взяла эту другую кастрюлю раньше, начала мыть, чем я. Elle était à peu près dans la même situation, bien qu'elle était quand même meilleure, parce qu'elle avait commencé à laver ses casseroles plus tôt. И так как она уже практикует долгое время, она мне как раз и сказала вот эту вот фразу, что когда ты моешь посуду, ты очищаешь свое сердце. И я сказала, ну, может, я пойду лекцию послушаю, я потом домою. Et justement, à ce moment, elle m'a dit la, la phrase que qu'en lavant la vaisselle, on nettoie son cœur. Et je lui ai répondu, peut-être que je peux aller à la conférence et finir de laver après. И когда уже был такой маленький-маленький слой, я уже просто не могла, и я думала, ну, может, так просто оставить. Quand il ne restait qu'une toute fine couche, j'ai pensé peut-être la laisser comme ça. И она мне сказала, ну и что, ты так оставишь свое сердце грязным? Elle m'a dit, mais est-ce que tu vas laisser ton cœur sale comme ça? И на меня это очень сильно повлияло, наш этот разговор и вот эта вот сама ситуация. Et notre conversation et cette situation ont eu beaucoup d'effets sur moi. И мы можем видеть наглядно, когда мы что-то убираем в служении, мы можем понимать, что действительно мы можем видеть этот результат, что наше сердце, оно очищается. Et au fur et à mesure de notre service, que nous faisons le ménage, etc., on peut observer que notre cœur se purifie. В любом служении наше сердце очищается. Мы готовим, мы служим для божеств, да все что угодно мы можем делать, сердце очищается. Но именно когда мы убираем, мы можем видеть результаты, как-то ассоциировать себя с вот что мы делаем и понимать, что мы делаем. N'importe quel service est purifiant, que ce soit la cuisine ou bien le service aux déités, mais ça peut être toute forme de service, mais le ménage, quant à lui, est particulièrement purifiant. Потому что мы можем видеть и как-то ассоциировать то, что мы делаем, и сам наш внутренний процесс, то, что происходит. On peut associer, relier ce que l'on fait et le processus qui est en marche à l'intérieur de nous. Поэтому мы должны всегда делать служение, не забывать о том, что оно нам помогает в нашей духовной жизни. C'est pourquoi nous devons réaliser le service tout en comprenant qu'il nous aide dans notre vie spirituelle. Осознавать, что мы вообще делаем в нашей жизни, почему мы делаем это. Comprendre ce que nous faisons dans la vie dans le service de dévotion et pourquoi nous le faisons. И не оставлять мысли о Гурудеве, о Кришне, и просто молиться им о том, чтобы они смогли нам помочь. Не оставлять мысли о Гурудеве. Всегда помнить о Гурудеве, всегда помнить о Кришне. Et toujours se rappeler de Krishna, du maître spirituel. Нет, всегда помнить о них и молиться о них. Toujours se rappeler donc de Krishna, du maître spirituel, et les prier, leur offrir des prières. Но также будьте осторожны, потому что когда сильно молишься, потом сильно много очищения приходит, и тогда большие кастрюли приходится мыть. Mais il faut également faire attention parce que si on prie intensément, la miséricorde arrive proportionnellement, et alors il faut laver de grosses casseroles.